Агата Кристи. Убийство на поле для гольфа. Глава 21. Пуаро излагает свою версию. Неторопливо и размеренно начал Пуаро свое повествование. «Вас удивляет, мой друг, что человеку пришлось задумать свое собственное убийство? Удивляет настолько, что вы готовы отвергнуть факт, сочтя его досужим вымыслом, а сами придумываете абсолютно неправдоподобную историю, столь далекую от реальной жизни, что ей место только в синематографе. Да, мосье Рено планировал собственную смерть, однако от вашего внимания, видимо, ускользнула одна немаловажная деталь. Он вовсе не собирался умирать. Я недоуменно покачал головой. Не удивляйтесь, на самом деле это проще простого, улыбнулся Пуаро. Для преступления, задуманного мосье Рено, убийца не нужен, а вот покойник, как я уже говорил, просто необходим. Давайте восстановим всю цепь событий на этот раз под другим углом зрения. Жорж Канно бежит от правосудия в Канаду, здесь он женится, под вымышленным именем, разумеется, а потом наживает в Южной Америке огромное состояние. Однако ностальгия не оставляет его. Минуло 20 лет, он неузнаваемо изменился. Кроме того, он стал столь богат и респектабелен, что никому и в голову не пришло бы заподозрить в нем преступника, некогда бежавшего от правосудия. Канно решает вернуться в Европу, полагая, что ему уже ничто не угрожает. Он обосновывается в Англии, но лето решает провести во Франции. И тут невезение, а может быть карающая десница слепой судьбы, порою настигающая грешника и воздающая ему за содеянное зло, приводит его в Мерлинвиль, где он встречает женщину, вероятно, единственную во всей Франции, которая не может не узнать его. Разумеется, для мадам Д'Абрей он золотоносная жила, и она сразу же воспользовалась преимуществами своего положения. Мосье Рено беспомощен, он попадает в полную от нее зависимость, а она тянет и тянет из него деньги. Потом случается то, что должно было случиться. Жак Рено, который чуть ли не каждый день видится с прелестной мадемуазель Мартой Д'Абрей, влюбляется в нее и хочет на ней жениться. Намерения сына приводят мосье Рено в ярость. Он готов любой ценой воспрепятствовать этому браку. Жаку ничего не известно о прошлом его отца, но мадам Рено знает все. Эта женщина с чрезвычайно сильным характером, страстно преданная своему мужу. Рено советуется с ней. Он видит только один выход – исчезнуть. Необходимо уверить всех, что он умер, бежать в другую страну и начать новую жизнь под другим именем. Мадам Рено, разыграв роль безутешной вдовы, спустя некоторое время вновь соединится с ним. Важно только, чтобы состояние осталось в ее руках, и мосье Рено изменяет завещание. Как они вначале собирались раздобыть покойника, не знаю. Достать, например, у студентов скелет и придать ему вид сожженного трупа, или придумать еще что-нибудь в этом роде. Но прежде, чем их план окончательно созрел, подвернулся случай, сыгравший им на руку. К ним в сад забрел какой-то грязный оборванец, наглый и брончливый. Мосье Рено хотел вытолкать его вон, между ними завязалась борьба, и вдруг бродяга упал, сраженный припадком эпилепсии, и тут же скончался. Рено позвал жену, и они вдвоем затащили покойника в сарай, который, как мы знаем, находится неподалеку. Супруги понимают, что судьба подарила им редкую удачу. Бродяга, правда, совсем не похож на Рено, однако внешность у него типичного француза, и возраст тоже вполне подходящий. Этого достаточно. Я будто вижу, как они сидят на скамейке у сарая, где их не могут услышать из дома, и обсуждают ситуацию. Тут же созрел план. Опознать тело должна была только мадам Рено. Жака и шофера, который вот уже 2 года служил у них, нужно срочно куда-нибудь отослать. Служанки-француженки едва ли рискнут приблизиться к телу. Тем не менее, Рено намеревался принять меры к тому, чтобы ввести в заблуждение тех, кто не будет особенно приглядываться к деталям. Мастерсу дали отпуск, а Жаку отправили телеграмму.
Причем специально упомянули Буэнос-Айрес, чтобы придать большую достоверность версии, сочиненной Рено. Видимо, услышав от кого-то краем уха обо мне, как о престарелом сыщике, не хватающем звезд с неба, Рено просит меня о помощи, понимая, что, когда я прибуду и предъявлю полученное мною письмо, это произведет на следователя сильное впечатление. Кстати, так и случилось. Супруги одевают покойника в костюм мосье Рено, а рваную куртку и брюки, не решаясь нести в дом, прячут в сарае за дверью. Затем, для подтверждения версии мадам Рено, они вонзают в грудь бродяги кинжал из авиационной стали. Поздним вечером Рено должен был связать жену и заткнуть ей рот. Потом вырыть могилу именно в том месте, где будет, как это у вас называется, препятствие. Очень важно, чтобы тело нашли. У мадам Добрей не должно возникнуть никаких подозрений. С другой стороны, если покойник пусть недолго пролежит в земле, опасность того, что в нем опознают бродягу, значительно уменьшится. Зарыв могилу, Рено переоденется в лохмотья, заковыляет к станции и, никем не замеченный, уедет поездом в 12:10. Так как следствие будет введено в заблуждение по поводу времени, когда совершилось преступление, на мосье Рено не падет никаких подозрений. Понимаете теперь, как не кстати появилась девушка, которую зовут Белла? Малейшая задержка могла оказаться роковой. Однако мосье Рено удалось быстро спровадить ее. Теперь за дело. Он оставляет парадную дверь приоткрытой, чтобы думали, что убийцы ушли через дверь. Потом связывает жену и затыкает ей рот. На этот раз он постарался не повторить ошибку, которую совершил 22 года назад. Тогда он слишком слабо затянул веревки и навлек тем самым подозрение на свою сообщницу. Однако версия, которую он сочинил в тот раз и которую так хорошо затвердила с его слов мадам Рено, по существу не претерпела никаких изменений, что лишний раз доказывает, сколь стоек стереотип мышления. Ночь стоит прохладная, и он прямо на нижнее белье накидывает плащ, который собирается бросить в могилу вместе с покойником. Он вылезает в окно, тщательно разравнивает землю на клумбе. Кстати, это одна из главных улик против него. Затем идет на пустынное поле для гольфа и принимается рыть могилу. И тут... Что? И тут, хмуро сказал Пуаро, его настигает возмездие, которого ему так долго удавалось избегать. Таинственная рука наносит ему удар в спину. Теперь вы поняли, Гастингс, почему я все это время говорю о двух преступлениях. Первое преступление, которое мосье Рено, в своей самоуверенности недооценив меня, рискнул предложить мне расследовать, можно считать раскрыто. Однако за ним кроется еще одно, более загадочное преступление, и распутать его будет чрезвычайно трудно, ибо преступник, в сообразительности ему не откажешь, ухитрился воспользоваться тем, что было уже подготовлено самим мосье Рено. Вот в этом втором, невероятно запутанном, я бы сказал, головоломном деле нам еще предстоит разобраться. «Потрясающе, Пуаро!» — воскликнул я. «Вы просто неподражаемы. Уверен, то, что вы сделали, не по плечу ни одному сыщику на свете». Думаю, мое восхищение польстило ему. Во всяком случае, мне показалось даже, что он смущен, чуть ли не впервые в жизни. «Бедняга Жиро», — сказал он, стараясь, впрочем, без особого успеха казаться скромным. «Правда, в тупости его не обвинишь. Просто ему сильно не повезло пару раз. Например, черный волос на черенке ножа, с которым Жиро, мягко говоря, попал пальцем в небо. Признаться, Пуаро, я до сих пор не пойму, чей же это волос». «Как чей? Ну, конечно же, мадам Рено. Этот, казалось бы, пустяк сыграл с Жиро злую шутку. У мадам Рено были темные волосы с проседью, помните? И только потом она сразу вся поседела. Окажись на черенке ножа не черный, а седой волос, Жиро хоть из кожи вон лезь, не сумел бы убедить себя, что это волос с головы Жака Рено. Ну и так далее. Факты, как всегда, подгоняются под готовую теорию. «Не сомневаюсь, что мадам Рено, придя в себя, заговорит», — продолжал Пуаро.
Ей и в голову не приходило, что в убийстве могут обвинить ее сына, ведь она была уверена, что он уже в море, на борту Анзоры. «Вуаля он фам, Гастингс! Какая воля, какое самообладание!» Только однажды она допустила промах. Когда мосье Жак неожиданно вернулся, у нее вырвалось. Впрочем, теперь уже все равно. Никто ничего не заметил, ее словам просто не придали значения. Какую страшную роль пришлось ей играть, бедная женщина. Представьте себе, какой удар постиг ее, когда вместо бродяги она увидела бездыханное тело мужа, который, по ее представлениям, уже должен был быть далеко от Мерлинвилля. Неудивительно, что она потеряла сознание. А потом, сраженная горем и отчаянием, как самоотверженно играла она свою роль, и какая мука, должно быть, терзала ее. Ради сына она не сказала ни слова, чтобы помочь нам напасть на след настоящих убийц. Никто не должен знать, что Поль Рено и преступник Жорж Канно одно и то же лицо. А какому тяжкому и горькому испытанию она подвергла себя, когда признала, что мадам Добрей, возможно, была любовницей ее мужа, ведь малейший намек на шантаж и могла раскрыться страшная тайна. А как великолепно она держалась на следствии! Помните, мосье Оте спрашивает, не омрачено ли прошлое ее мужа какой-нибудь тайной? А она отвечает, нет, мосье, ничего романтического, я уверена. Вы помните этот печально-снисходительный тон, эту чуть заметную насмешливую улыбку? Мосье Оте даже стало неловко. Он понял, как глуп и неуместен его вопрос, как отдает он дешевой мелодрамой. Да, мадам Рено – замечательная женщина. Правда, любила она преступника. Но сколько истинного благородства было в этом чувстве. Пуаро погрузился в размышления. «Еще один вопрос, Пуаро. При чем здесь кусок свинцовой трубы? Не понимаете? Ведь надо было изуродовать лицо бродяги, чтобы никто не смог его опознать. Именно этот кусок трубы и натолкнул меня на размышления. А кретин Жиро его даже не заметил. Он, видите ли, искал окурки. Помните, как я вам сказал, что улика, будь она длиной в 2 фута или в 2 дюйма, все равно улика? Однако, Гастингс, теперь мы должны начать все сначала. Кто убил мосье Рено? Неизвестный, который около полуночи находился неподалеку от виллы Женевьева и которому была выгодна смерть мосье Рено. Все как будто бы указывает на Жака Рено. Возможно, преступление не было задумано им заранее, а тут еще этот нож. Вот это да! Как же я раньше не сообразил? Конечно, начал я. Если второй нож, который нашли в теле бродяги, принадлежит мадам Рено, значит, их было 2? Разумеется. Притом они совершенно одинаковы, а это наводит на мысль, что оба ножа принадлежали Жаку Рено. Однако этим я не столь уж сильно озабочен. Есть у меня одна мыслишка. Самое тяжкое обвинение против Жака Рено, кстати, тоже психологического свойства, это наследственность, мон ами, дурная наследственность. Не забывайте, Жак Рено – сын Жоржа Канно. Он произнес это так многозначительно и мрачно, что я невольно поддался его настроению. «А что за мыслишка, о которой вы только что упомянули?» – спросил я. Вместо ответа Пуаро сверился со своими часами-луковицей. «В котором часу отходит из Кале дневной пароход?» «Кажется, около 5. Отлично, мы как раз успеем. Мы едем в Англию? Да, мой друг. Зачем? В поисках некоего свидетеля». «Кого же?» «Мисс Беллы Дьювин», — ответил Пуаро с загадочной улыбкой. «Но как вы собираетесь искать ее? Что мы о ней знаем?» «Ничего, ровным счетом ничего, но у меня есть кое-какие соображения. Положим, ее имя действительно Дьювин. Мосье Стонеру оно смутно знакомо, хотя, очевидно, не в связи с семейством Рено. Весьма вероятно, это имя какой-то актрисы. Жак Рено молод, ему всего 20 лет, и у него куча денег. Очень возможно, что его первое пылкое увлечение связано именно с театром. Да и попытка мосье Рено откупиться от девушки деньгами подтверждает эту догадку. Думаю, я сумею отыскать ее.
Тем более с помощью вот этой штуки. И он достал ту самую фотографию, которую нашел в комнате Жака Рено. В углу наискосок было нацарапано «С любовью от Беллы», однако не надпись приковала мое внимание. С фотографии на меня смотрело лицо, которое я узнал бы из тысячи, хотя сходство с оригиналом не было столь уж бесспорным. Я почувствовал холодную обморочную слабость, точно непоправимое несчастье вдруг обрушилось на меня. Это была Сандра Леона. Глава 22. Я влюбляюсь. Некоторое время я сидел, будто громом пораженный, все еще держа в руке фотографию. Потом, с показным равнодушием, для чего мне потребовалось собрать все свое мужество, я вернул ее Пуаро, украдкой бросив на него быстрый взгляд. Заметил ли он что-нибудь? Нет, к счастью, он, кажется, не смотрел в мою сторону. Похоже, потрясение, которое я испытал, ускользнуло от его внимания. Он решительно поднялся на ноги. Не стоит терять время, надо как можно скорее отправиться в путь. Погода нам благоприятствует, море будет спокойное. В предотъездной суете у меня не было времени подумать, но на борту парохода, укрывшись от проницательного взгляда Пуаро, я взял себя в руки и постарался хладнокровно взглянуть фактам в лицо. Много ли известно Пуаро и почему он устремился на поиски этой девушки? Может быть, он подозревает, что она видела, как Жак Рено убил отца? А вдруг он подозревает? Нет, у нее не было причин ненавидеть старшего Рено, тем более желать его смерти. Что привело ее на место преступления? Я принялся в подробностях припоминать все, что случилось в минувшие 4 дня. Она сошла с поезда в Кале, где мы и расстались с ней в тот же день. Неудивительно, что я не нашел ее на пароходе. Если она, скажем, пообедала в Кале, а потом отправилась поездом в Мерлинвиль, то должна была оказаться на вилле Женевьева как раз в то время, которое указала Франсуаза. Что она делала после того, как вышла из дома в начале 11-го? По-видимому, пошла в гостиницу, а может быть, вернулась в Кале. А потом убийство было совершено в ночь на вторник. В четверг утром она снова оказалась в Мерлинвилле. А вообще, уезжала ли она из Франции? Очень сомневаюсь. Что ее здесь удерживало? Надежда увидеть Жака Рено? Я ей сказал. Мы тогда и сами так думали, что он на пути в Буэнос-Айрес. Может быть, она уже знала, что Анзора не вышла в море, но в таком случае она, должно быть, виделась с Жаком. Не эта ли мысль гонит Пуаро в Англию? Ведь могло случиться, что Жак Рено, вернувшись, чтобы повидаться с Мартой Добрей, вместо этого столкнулся неожиданно с Беллой Дьювин, с которой он поступил столь бессердечно. Кажется, что-то начинает проясняться. Если все на самом деле произошло именно так, то у Жака будет алиби, которое ему необходимо. Однако в таком случае трудно объяснить его молчание. Почему бы ему не рассказать все честно и откровенно? Может быть, он боится, что слух о его прежнем увлечении дойдет до ушей мадемуазель Марты? Однако я отверг эту мысль. Нет, довольно цинично рассудил я, едва ли эта юная француженка, у которой ни гроша за душой, отвергнет сына миллионера из-за какой-то пустячной полудетской интрижки. Даже гораздо более веские причины не заставили бы мадемуазель Марту Добрей отказаться от Жака Рено, которого она столь преданно любит, что тоже не следовало сбрасывать со счетов. Мы благополучно прибыли в Дувр, и Пуаро сошел с парохода оживленный, с довольной улыбкой на губах. Путешествие до Лондона тоже обошлось без приключений. Было уже начало 10-го, и я полагал, что мы отправимся прямо домой, а утром примемся за дела. Однако Пуаро был настроен иначе. Нельзя терять времени, мон ами. Правда, сообщение об аресте молодого Рено, скорее всего, появится в газетах только послезавтра, тем не менее нам следует поспешить. Я не очень понимал, к чему такая спешка, и только спросил, что он собирается предпринять, чтобы найти девушку. Помните Джозефа Ааронса, театрального антрепренера? Нет, мне как-то пришлось помочь ему. Дело касалось одного борца-японца.
Так, пустяковое дельце, как-нибудь я расскажу вам. Уверен, что мистер Ааронс укажет нам, с чего начать поиски». Однако найти мистера Ааронса оказалось не так-то просто, и только уже за полночь наши усилия увенчались успехом. Он радушно приветствовал Пуаро и выразил искреннюю готовность всячески услужить нам. Что касается театра и актеров, то мало найдется такого, чего бы я не знал, заверил он нас, добродушно улыбаясь. «Эбьен, мосье Ааронс, мне необходимо разыскать молодую девушку, которую зовут Белла Дьювин». «Белла Дьювин, это имя мне знакомо, но не могу сразу сообразить, где я слышал его. Она актриса? Чем она занимается?» «Этого я не знаю, но вот ее фотография». Мистер Ааронс с минуту внимательно разглядывал ее, потом лицо его просияло. Вспомнил, хлопнул он себя по лбу. «Это же крошки Далси Белла! Ей-ей! Крошки Далси Белла? Ну да, сестры-акробатки, но они еще танцуют и поют, дают примиленькое небольшое представление. Сейчас они, кажется, где-то на гастролях, если только не уехали отдыхать. Последние 2-3 недели они как будто выступали в Париже. Не могли бы вы точно узнать, где они сейчас? Нет ничего проще. Спокойно идите домой, а утром получите от меня ответ». Заручившись этим обещанием, мы расстались с мистером Ааронсом. Как оказалось, слово у него не расходится с делом. Поутру, часов в 11, мы получили наспех нацарапанную записку. «Сестры Далси Белла выступают в Палас в Ковентри. Желаю удачи». Немедля ни минуты мы кинулись в Ковентри. Пуаро не стал наводить справки в театре. Он ограничился тем, что заказал кресло в партере на вечернее представление. Зрелище показалось мне удручающе нудным. Возможно, в этом повинно было мое дурное настроение. Семейка японцев выделывала на канате рискованные трюки. Какие-то джентльмены с претензией на светскость, в видавших видах фраках, с фатовски прилизанными волосами безостановочно несли какую-то салонную чушь. Танцевали они, впрочем, виртуозно. Потом вышла упитанная примадонна, обладательница столь высококолоратурного сопрано, что оно почти выходило за пределы частот, воспринимаемых человеческим ухом. Комический актер, который силился подражать мистеру Джорджу Роуби, с блеском провалился. Но вот, наконец, пришел черед крошек Далси Белла. Сердце у меня бешено заколотилось. Да, это она, вернее, они. Одна с соломенными волосами, другая с черными. Одинакового роста, обе в коротких пышных юбочках и блузках с огромными а-ля Бастер Браун бантами. Они выглядели весьма пикантно, эти две очаровательные девчушки. Вот они запели, голосишки у них оказались хоть и небольшие, но свежие, верные и очень приятные. В общем, это было очень милое представление. Танцевали они довольно грациозно, а несложные акробатические трюки исполняли безукоризненно. Песенки были незамысловатые, но веселые и мелодичные. Словом, когда опустился занавес, сестер наградили дружными аплодисментами. Бесспорно, они пользовались успехом. Внезапно я почувствовал, что больше не выдержу. На улицу, на свежий воздух. Я спросил Пуаро, не хочет ли он уйти. «Нет, здесь довольно забавно. Я останусь до конца, а вы, мой друг, конечно же, ступайте. Увидимся позже». Гостиница была в нескольких шагах от театра. Я поднялся в номер, заказал виски с содовой и сел, задумчиво потягивая его, уставившись в пустой камин. Услышав, как отворилась дверь, я обернулся, ожидая увидеть Пуаро, но тут же вскочил. В дверях стояла Сандре Леона. Она заговорила срывающимся голосом, едва переводя дыхание. «Я видела вас в партере, вас и вашего друга. Я ждала вас на улице, и когда вы вышли, пошла за вами. Почему вы здесь, в Ковентри? Что вы делали в театре? Этот ваш друг, он детектив, да?» Плащ, накинутый поверх костюма, в котором она выступала, спустился с плеч.
Лицо под гримом было совершенно белым, а в голосе звучал страх. Тут-то я, наконец, все понял, и почему Пуаро разыскивал ее, и почему она насмерть напугана, и почему у меня так отчаянно сжимается сердце. «Да», — сказал я как можно мягче. «Он что, ищет меня?» — спросила она едва слышно. Видя, что я медлю с ответом, она тихо скользнула на пол подле массивного кресла и разразилась горькими слезами. Я стал на колени рядом с ней, обнял ее и отвел волосы, упавшие ей на лицо. «Не плачьте, дитя мое, ради всего святого, не плачьте. Здесь вы в безопасности, я охраню вас. Не плачьте, моя дорогая, только не плачьте, я знаю все». «Ах нет, вы не можете знать всего. Поверьте, мне все известно». Минуту спустя, когда ее бурные рыдания немного стихли, я спросил: «Это ведь вы взяли нож, правда?» «Да». «Для этого вы и хотели, чтобы я вам все показал, а потом притворились, что вам дурно?» Она снова кивнула. «Зачем вам понадобился нож?» — спросил я немного погодя. «Боялась, что на нем могли остаться отпечатки пальцев», — ответила она простодушно, совсем по-детски. «Но вы же были в перчатках, разве вы не помните?» Она тряхнула головой, недоуменно глядя на меня. Точно мой вопрос поставил ее в тупик и едва слышно спросила: «Вы хотите выдать меня полиции?» «Господи, Боже мой, нет, конечно!» Она устремила на меня долгий испытующий взгляд, а потом спросила так тихо, точно боялась произнести эти слова: «Не выдадите? Но почему?» Вы скажете, наверное, что я выбрал не слишком подходящее место и время для объяснения в любви. Впрочем, Бог свидетель, я и сам представить себе не мог, что любовь настигнет меня в столь странных обстоятельствах. Я произнес те слова, которые подсказывало мне чувство. «Потому что я люблю вас». Она поникла головою, словно смутившись, и срывающимся голосом прошептала: «Нет, вы не можете, если бы вы знали». Потом, будто собравшись с духом, она посмотрела мне прямо в глаза и спросила: «Так что же вам известно?» «Мне известно, что в тот вечер вы пришли, чтобы поговорить с мосье Рено. Он предложил вам деньги, но вы гневно порвали чек. Потом вы вышли из дома. Я помедлил». «Ну, вышла, а дальше?» «Не знаю, было ли вам точно известно, что Жак Рено приедет в Мерлинвиль в тот вечер, или вы просто надеялись, что вам повезет, и вы увидитесь с ним, но только вы бродили где-то поблизости от виллы. Возможно, вы чувствовали себя столь несчастной, что шли, куда глаза глядят. Но, во всяком случае, около полуночи вы были поблизости от дома, и вы увидели на поле для гольфа мужчину». Я снова умолк. Не успела она сегодня переступить порог моей комнаты, как в каком-то мгновенном озарении мне вдруг явилась истина, и сейчас я представлял себе все, что произошло тогда, так четко, будто видел все собственными глазами. В этой картине все стало на место. И плащ на мертвом мосье Рено, и поразившее меня сходство мосье Жака с отцом. Когда он ворвался в гостиную, мне на мгновение показалось, что покойник ожил. «Продолжайте же», — настойчиво требовала Сандрилеона. «Вероятно, он стоял спиной к вам, но вы узнали его, вернее, вы думали, что узнали Жака Рено. Походка, осанка, посадка головы, даже плащ — все было так хорошо знакомо вам». Я помедлил минуту. В одном из писем к Жаку Рено вы грозили ему местью. Когда вы увидели его, вы потеряли голову от гнева и ревности и ударили его ножом. Вы не хотели убивать его, я ни секунды в этом не сомневаюсь, но вы его убили, Сандрилеона. Она закрыла лицо руками и сдавленным голосом прошептала: «Вы правы, правы, у меня все это будто стоит перед глазами». Потом она вскинула голову и выкрикнула резко, почти гневно: «И вы любите меня? Разве можно любить меня теперь, когда вы все знаете?» «Не знаю», — устало вздохнул я. «Наверное, с любовью ничего уже не поделаешь. Я пробовал противиться ей с того самого первого раза, как увидел вас, но чувство оказалось сильнее меня».
И тут вдруг, когда я меньше всего ожидал, с ней снова началась истерика. Она бросилась на пол и отчаянно зарыдала. «О нет, нет, я не вынесу этого!» — кричала она. «Что мне делать? Я не знаю, не знаю! О горе мне! Хоть бы кто-нибудь научил, что мне теперь делать!» Я снова опустился на колени рядом с ней, стараясь как мог успокоить ее. «Не бойтесь меня, Белла! Ради Бога, не бойтесь! Я люблю вас! Но поверьте, моя любовь ни к чему вас не обязывает. Позвольте только помочь вам. Любите его, если хотите, но позвольте мне помочь вам, раз он этого не может». Мои слова произвели на нее неожиданное действие. Она точно окаменела. Потом отвела руки от лица и уставилась на меня. «Так вы думаете, что я?» — шепотом проговорила она. «Вы думаете, что я люблю Жака Рено?» И тут она, улыбаясь сквозь слезы, порывисто обвела мою шею руками и прижалась ко мне нежной мокрой щекой. «Вас я люблю несравненно сильнее», — шептала она. «Его я никогда так не любила». Она коснулась губами моей щеки, потом моих губ. Она целовала меня так нежно, так горячо. Ее порыв был столь неистов и неожидан, столь непосредственен и искренен, что, проживи я хоть целую вечность, этой минуты мне не забыть никогда. В этот момент дверь скрипнула, мы обернулись. На пороге стоял Пуаро и молча смотрел на нас. Я не колебался ни секунды. Одним прыжком я преодолел расстояние, разделяющее нас, и сжал его мертвой хваткой так, что он не мог шевельнуть ни рукой, ни ногой. «Скорей!» — крикнул я девушке. «Бегите, бегите же! Я задержу его!» Бросив мне прощальный взгляд, она скользнула мимо нас и пустилась наутек, а я держал Пуаро в своих железных объятиях. «Мон ами», — заметил Пуаро кротко, — «вот уж в чем вам не откажешь, так это в физической силе. Стоит такому молодцу, как вы, зажать меня стальной хваткой, и я беспомощен, как ребенок. Однако, согласитесь, беседовать в таком положении крайне затруднительно. Да и вообще, все это просто смешно. Давайте сядем и спокойно поговорим. А вы не погонитесь за ней?» «Монду, конечно, нет, ведь я не Жиро. Сделайте милость, освободите меня». Я не спускал с него подозрительного взгляда, отлично понимая, что не могу тягаться с ним в хитрости и проницательности. Но хватку все же ослабил, и он опустился в кресло, заботливо ощупывая свои руки. «Ну и силище у вас, Гастингс, точно у разъяренного быка, право. Эбьен, не кажется ли вам, что вы дурно обошлись со своим старым другом, а? Я показываю вам фотографию, вы узнаете вашу знакомую, а мне ни слова? Какая в этом нужда, если вы сами все поняли?» — с горечью сказал я. Конечно, Пуаро сразу догадался, что я узнал на фотографии Беллу. Никогда мне не удавалось его провести. «О-ля-ля, вы же не знали, что я догадался? Ну хорошо. А сегодня вы помогли ей сбежать, и это после того, как мы с таким трудом нашли ее. Эбьен, решайте, Гастингс, вы по-прежнему заодно со мной или теперь уже против меня?» Минуту-две я медлил с ответом. Порвать со старым другом — это было бы ужасно. Однако сейчас я обязан решительно воспротивиться его намерениям. Простит ли он мне когда-нибудь мое предательство? Пока он хранит удивительное спокойствие, но я-то знаю, какая невероятная у него выдержка. «Пуаро», — начал я, — «простите меня. Вы правы, я дурно поступил с вами, но порой у человека просто нет выбора. Что же касается дальнейшего, то мне придется вести свою собственную линию». Пуаро слушал меня, кивая головой. «Понимаю», — сказал он. Насмешливый огонек, который светился в его взгляде, внезапно угас, и он заговорил с неожиданной добротой и искренностью. «Кажется, вы влюбились, мой друг, а? Правда, видимо, вы совсем иначе представляли себе это чувство. Ваше воображение, наверное, рисовало вам любовь как сплошное ликование, но трагедия и смерть омрачили ваши чувства. Да-да, я ведь предупреждал вас. Когда я понял, что нож взяла эта девушка, я вас предупредил.
Вы, вероятно, помните, но, видимо, было уже слишком поздно. Однако скажите мне, что вы узнали у мисс Дьювин?» И я ответил, глядя прямо ему в глаза: «Можете говорить что угодно, Пуаро, меня ничего не удивит, учтите это. И если вы намерены снова пуститься на поиски мисс Дьювин, мне хотелось бы, чтобы вы знали, она не замешана в этом преступлении, и таинственная незнакомка, посетившая мосье Рено в вечер убийства, вовсе не мисс Дьювин. В тот самый день я возвращался из Франции вместе с нею, и вечером мы расстались на вокзале Виктория, так что она никак не могла быть той ночью в Мерлинвилле». «Ну-ну», — сказал Пуаро, задумчиво глядя на меня, — «и вы могли бы подтвердить это в суде под присягой?» «Да, мог бы». Пуаро встал и отвесил мне низкий поклон. «Мон ами, да здравствует любовь! Вива ламур! Она творит чудеса! Решительно заявляю, ваша версия — чудо изобретательности, и я, Эркюль Пуаро, склоняю перед вами голову». Глава 23. Новые испытания. Момент высшего душевного подъема неизбежно сменяется некоторой подавленностью. Спать я лег с сознанием одержанной победы. Пробуждение мое, однако, было не столь безоблачным. Я вдруг ясно осознал, с какими трудностями предстоит мне столкнуться в скором будущем. Правда, мое внезапное озарение, кажется, обеспечивало Белле безупречное алиби. Нужно только твердо стоять на своем, и тогда пусть кто-нибудь попробует обвинить ее. Тем не менее, я чувствовал, что должен быть начеку. Пуаро не из тех, кто легко сдает свои позиции. Так или иначе, он приложит все усилия, чтобы взять верх. Причем сделает это с присущей ему ловкостью и именно в тот момент, когда я меньше всего этого ожидаю. Утром мы встретились с ним за завтраком, как ни в чем не бывало. Мой друг, очевидно, пребывал в благодушном настроении. Однако я заметил в его поведении некоторую сдержанность. Это было что-то новое. Я сообщил ему, что намерен после завтрака отправиться на прогулку. Коварный огонек мелькнул в глазах Пуаро. «Если вы хотите разузнать что-либо, то не стоит утруждать себя. Я могу снабдить вас исчерпывающей информацией. Крошки Далси Белла расторгли контракт и отбыли в неизвестном направлении. Вы знаете это, наверное, Пуаро? Можете на меня положиться. Первое, что я сделал сегодня утром, так это навел справки. В конце концов, чего вы еще ожидали? И впрямь, учитывая все обстоятельства, ничего другого предполагать не приходилось. Сандрилеона воспользовалась той возможностью, которую я ей предоставил, и, конечно же, поспешила ускользнуть от своего преследователя. Собственно, именно этого я и добивался. Тем не менее, я осознавал, что вокруг меня смыкается кольцо новых трудностей. Я был лишен всякой возможности сообщаться с Беллой. А ведь ей крайне важно было знать, какая спасительная для нее мысль так счастливо пришла мне в голову, и как я собираюсь теперь воздвигать оборонительный рубеж.